Обыкновенная горлица. Обыкновенная горлица чуть меньше кольчатой, более изящная. По бокам шеи зеркальца и черно-белых перьев. Различий в окраске самцов и самок практически нет. Вид перелетный, мигрирует на большие расстояния. Четыре подвида распространены в Евразии, Северной Африке. В Европе в основном встречается в северо-западных регионах, зимует в Африке. Для гнездования выбирают светлые, сухие и теплые участки леса или сада. Питается растительной пищей.